Сейчас. Запускайся. Ничего не видно. Вот. Сереж, переверни ее вот так вот, друг на друга. Вот так. Сложи. А? Пробил идеально ровно. Так не видно. Ну на МДФ, конечно, лучше видно, чем на древесине. В принципе, вот она, МДФ-ка стоит, да? Все. Идеальный рез. Ну тут кожухами закроем. Аспирацию подключить надо. Наклеечки наделаем. Можно забирать.